Буду пробовать ловить на спиннинг на такую вот блесную вертушечку. Еще один заброс. Клёва нету ни на удочку, ни на спиннинг. 16 октября 2016 года сегодня. Будем сейчас с оставшимся паштетом доедать булочку. Рыбы нет, и нет. Будем есть то, что есть. Такой вот ужин на природе. Взял с собой котелок, в рюкзаке лежит. Ну, решил ничего сегодня не делать, ничего не буду варить, БПшки тоже. Приехал ненадолго, так что обойдемся бутербродами. На спиннинг тоже ничего не поймал. Да и поклевок не было. Да и холодно уже для рыбы. Надо заканчивать всякий этот городской бушкрафтинг. Не удержался, развел костер, чтобы чуть-чуть погреться. Все-таки холодно уже. Сейчас буду доставать котелок. Сейчас будет скромный ужин или обед. Будет БПшка в котелке, яйцо поджаристое на берегу речки, почти в самом центре Донского. Вода кипятится. Будем ужинать. Вода уже закипает. Очень незаменимая вещь в походных условиях. Армейский котелок. Сейчас уже прокипит. Можно будет закидывать БПшку. Конечно, в походе этого достаточно, тем более, когда едешь буквально часа по два. Чай запаренный уже боярышником. Наполняется. Вода кипит, туда сейчас кладут БПшки. Конфеточки к чаю тоже есть. БПшки завариваются. Чаек греется, уже запаривается. И сейчас мы еще будем вливать яйцо. Вот масло растапливается в сковородочке по кипяткам. Вот это у нас бурление у нас доставание. Яйцо отправилось на пожар. Одного яйца мне достаточно. Лапша запаривается тоже. Все у нас идет по плану. Клёва нету хоть поедим на природе. Холодно. На сливочном масле. Вот. Яичница готова. Можно снимать только 3 гроздя.
мой ужин на природе готов. Первое, второе, третье. С десертом. На берегу речки. Аппетит уже нагулял. Потребление идет полным ходом. Покушать и собираться можно. После того, как, конечно, вытащу я рачницу, которую закинул часа полтора назад в этот пруд. Я сегодня на автомобиле, который вон стоит на дороге. На нем поедем обратно. Поджарка колбасы. Горячий чай на природе с конфеткой. Милые дела. Не могу передать вот. Чай с лимоном и боярышем. Запарил зеленый. Вот она и рачница. Ни одного рака я не вижу. Одни пацаны балуются, петарды взрывают. А раков нет. Будем собираться и уезжать.